Здравствуйте. В эфире программа «Законодательное собрание Карелии». И сегодня у нас в студии депутат фракции «Справедливая Россия» Ирина Петеляева. Здравствуйте, Ирина Владимировна. Здравствуйте. Сегодня мы поговорим с вами о градостроительной политике нашего города и Карелии в целом. Ну, сейчас у всех на слуху архитектурный скандал вокруг здания бывшей поликлиники номер один, которую стали разрушать. Власти города винят в этом подрядчика, подрядчики в этом винят власти города, а в итоге посреди города у нас аварийное полуразрушенное здание. Вот мне интересно ваше отношение к этой ситуации как депутата и действия депутатов в этом отношении. Ну, уважаемые телезрители, прежде всего, хочу сказать, что я за модернизацию. Модернизацию нашей жизни, за то, чтобы мы жили в современных условиях, и чтобы наши дети, если посещали поликлинику, то поликлиника должна быть современной. Если говорить конкретно о всей политике, то на самом деле, почему возникают вот эти бесконечные скандалы? Потому что город не в курсе, а что происходит. Я хочу напомнить и кинотеатр Сампа, и Левашовский бульвар, и, и Биг Бен на площади Гагарина, и в том числе поликлиника номер один, старейшая поликлиника города Петрозаводская, детская поликлиника. Дело в том, что вообще здание-то давно стояло закрытое. И давно возникал некие вопросы. На самом деле за каждым из этих зданий ничего нет, кроме спора двух хозяйствующих субъектов: того, кто уже что-то получил, и того, кто хочет получить, захватить, там, взять либо в аренду, либо в собственность. По мне, так кто бы не управлял, лишь бы это было управление, нацеленное на то, чтобы облик города был, во-первых приятен нам с вами. Он позволял тем людям, кто постарше, увидеть свои любимые места и как-то показывать друзьям эти любимые места. Но при этом этот город должен быть безопасным. Разрушенная поликлиника в центре города, это, конечно, уже небезопасно. Почему власти ее до такого состояния довели? Там очень длинная история. Там в свое время, давайте мы не будем забывать, что мы живем в капиталистическом мире, я выступаю противником этого капиталистического мира, поэтому возглавляю партию «Справедливая Россия». Но, тем не менее, в свое время Поликлиника была отдана. Я уже сейчас к... не помню, как она в какие руки переходила. В результате она находится в руках неких сил, но не целиком. Какая-то часть у этой поликлиники находится в городе. Ну хорошо, она аварийная. Она уже она внесена сейчас в перечень объектов, которые могут представлять культурную ценность. На самом деле, ну, в таком виде, в котором она сейчас, она, конечно, уже никакой культурной ценности не представляет. И в таком виде она оказалась дав достаточно давно. Так да, дальше город, он, я так понимаю, должен собраться либо градостроительным советом, либо Министерство культуры, должно собрать некий совет. И дальше обременить того застройщика, который готов сегодня взять. Э не обязательно это здание любое старое здание он готов его взять э, отреставрировать либо э, провести модернизацию но при этом дать ему некое применение как будет выглядеть это здание нарисовать нарисовать что будет э, находиться в этом здании если у города до сих пор там есть какая-то часть э, э, сколько-то метров э, закреплено за городом за муниципалитетом предположим мы там хотим разместить либо общественную организацию либо на предположим музей какой-нибудь города и, или выставочный зал и обременить тех застройщиков которые готовы из руин наконец что-то сделать. К сожалению общая невнятная политика градостроительного комплекса как инвестиционной составляющей города она видимо и дает такие слухи. Просто я подозреваю, что одни люди не хотят отдавать в другие, другим людям некие такие достаточно лагомые куски в центре города Петрозаводска, либо в городе Петрозаводске. Это называется уплотнительная застройка, то, что пытаются рядом с этими зданиями сделать, закрепить. И вообще, мне кажется, пора провести большие общественные слушания на этот, по этому поводу, посмотреть на план застройки города Петрозаводска. Такой план, вообще-то говоря, существует, и были проведены в свое время общественное слушания и посмотреть, какие же здания все-таки оставлять как историко-архитектурные здания, которые действительно надо сохранять. Таких зданий немного. Я, например, считаю, что э, достаточно было бы оставить несколько таких зданий, правда, внутри провести полную модернизацию. Но так как это потребует огромных бюджетных средств, вот в данной ситуации, я считаю, что такие здания надо все-таки отдавать частному инвестору, наделять его дополнительными условиями эти соглашения, где говорить о том, что к тому, что ты делаешь с этим зданием, ради бога, ты можешь рядом построить большое здание, ты можешь рядом использовать, но вот это здание, оно должно вот сохранить такой облик. Ничего страшного в застройках я не вижу. Я считаю, что наоборот, те, кто сегодня растут в нашем городе, они, конечно, должны видеть современный город. В свое время я была в американском городе, в котором у меня первое было ощущение, ну, знаете, как когда привозят туристов в воскресенье, там, все закрыто, все пусто, и такое ощущение, что ты находишься в неком таком стеклянном кубе, то ли снаружи, то ли внутри. Ощущение какое-то такое сериалистичное. И первый вопрос, когда в понедельник, когда мы уже дошли до дискуссии, я говорю, слушайте, а где у вас старый город, вот где то самое обличие? Он говорит, подождите, сейчас отвезем. Ну вот везли на улицу, показали пару домов, показали э, очень аккуратно сохраненный кусочек э, старины, они очень гордятся, там у них и музей, и э, все как положено, вся атрибутика исторического небольшого квартала. Но все остальное ⁇ это современные дома, которые требуют очень серьезного подхода. При этом, ну не надо меня только обвинять, что я предлагаю вот все разрушить до основания и, и, и ни в коем случае... Мы решили в свое время, что у нас есть некий бульвар, некая улица, Слободак, Петровская Слобода, где у нас есть исторические здания. Так ради бога, пусть это слобода и останется. У нас есть интересные издания, давайте их все вместе сохранять. Но есть издания, которые ну, никакой исторической ценности не представляют, так давайте их искусственно не будем нагонять эту историческую ценность. А если там действительно находилось какое-нибудь интересное учреждение, то в тот момент, когда мы застройщику даем право и согласовываем ему перестройку, застройку этого места, мы ему просто применяем определенными условиями. И если там был, например, церковно-приходское училище, так Давайте небольшой кусочек этого здания оставим в неком облике, попросим, чтобы там обязательно присутствовала память о том, что происходит. Мы почему-то все молчим сейчас, видимо, потому что уже решили, что все это окончательно решено. Вот площадка УТЗ, Онежского тракторного завода. Понятно, что каждое из этих зданий не представляет собой никакой исторической ценности, кроме одного. Это было крупнейшее предприятие, одно из старейших предприятий Советского Союза. И, понятно, для Карелии это было очень важное предприятие. Но вот на территории этого предприятия есть малюсенький-малюсенький музей ОТЗ почему мы все молчим, а как его сохранить. То есть на самом деле нас почему-то интересуют только коммерческие какие-то вкрапления в городе, вот когда уже конкретный бизнес пытается что-то построить. Вот в этот момент нас интересует. Я не вижу ничего более, как один у другого что-то хочет там Прихватить. И в связи с этим мы на последнем законодательном собрании приняли обращение в прокуратуру, мы приняли правомощности, э, э, вот тех шагов, которые сегодня происходят на территории города. Мы, э, у нас есть комитеты, которые способны этими вопросами отдельно заниматься. Это и комитет по образованию, культуре и молодежной политике, и комитет по жилищно-коммунальному хозяйству. И я думаю, что это вот то самое пристальное время внимание которое мы сегодня и оказываем. Но пока нет политической воли, чтобы навести порядок в городе, вот приходится, к сожалению, законодательному собранию этим заниматься, хотя это все-таки не наша функция. Но обращения мы такие пишем. Хорошо, еще одна инициатива была выдвинута. Интересно, как вы тоже к ней относитесь. Ну, не секрет, опять же, что поликлиника несколько разгорела. И была одна из версий, что поликлиника не просто так горела, да, что ее кто-то поджигал для того, чтобы здание разрушилось, для того, чтобы, опять же, чьи-то коммерческие интересы были поставлены как бы выше. И на последнем законодательном собрании было выдвинуто как раз предложение, что если какие-то выявленные объекты культурного наследия горят, и есть подозрение, что их специально хотят таким образом разрушить, то ни в коем случае землю, которая освободилась после этого, не отдавать в коммерческие руки, а использовать их только для постройки каких-то детских площадок, аллей, парков, как думаете, решит ли это как-то вопрос? Я думаю, во-первых, это не решит вопроса, потому что существует федеральное законодательство, которое мы не имеем права нарушать. Это первое. И второе, в городе так интересно распределяются земли. Я хочу напомнить совсем недавний, недавнюю постройку. Это Макси в центре города Петрозаводска. Там вообще-то был квартал, зеленый, зеленый квартал, и на плане города он шел как зеленый квартал. Но вырос Макси. Жители вышестоящих домов, нижестоящих домов домов, которые напротив, через проспект Ленина, возмущались. Действительно, у них шли подвижки в стенах. Действительно, там очень сложные велись работы. Вспомним, когда вот Макси делалось. И на сегодняшний день я вижу очень много проблем у этого большого торгового центра. Я туда приезжаю в магазин и я знаю, как там что мне не нравится да парковка, которая внизу находится, она мне кажется вообще очень опасная на самом деле по своей конфигурации по, по выезду из этой парковки. И даже уважаемые телезрители помнят, что когда там ломается автомат, то в этот момент скапливается огромная очередь из машин. Ну я не знаю достаточно любой спички и во что это все превратится. То есть я я сейчас говорю о другом. Строиться надо, и делать надо, модернизировать надо, но надо, чтобы при этом те контролирующие организации, которые работают, они все-таки работали, они приходили и смотрели, а что будет происходить дальше. На сегодняшний день у нас, кроме Кижи, ну, которые... Вот последнее сообщение в интернете по последнему письму Ольга Рыбалова, адвокат, написала письмо в прокуратуру генеральную. Так значит, у нас есть еще те памятники над которыми просто уже всем миром надо трястись, чтобы не дай бог с ними ничего не случилось. И, кстати, я хочу сказать, что сколько я езжу по Карелии, в плачевнейшем состоянии находятся наши памятники архитектуры. Просто в плачевнейшем. Достаточно въехать на территорию Ланецкого района, в сам Ланец стоит просто шикарное здание, Оно еще пока не разрушено до конца, но его уже Мое такое впечатление, что его в мою жизнь уже никто никогда не восстановит, потому что просто никто денег не закладывает даже на восстановление. И один из последних тоже примеров, вспомните, когда нашлась лодка в берегах в песке, да, ее выкинула волнами. До сих пор спорят, какого года она там постройки. Ну вот она лежит в неком ангаре в Волонце. Я подъезжала, смотрела. Она в разобранном состоянии. Но теперь требуются огромные деньги, чтобы ее обратно собрать, чтобы из нее сделать тот самый объект исторического наследия. А Денег-то нет. И на сегодняшний день, может быть, решая вопрос за счет каких-то зданий не очень ценных, вот за счет этого постараться все-таки сохранить то, те ценные объекты, которые сегодня существуют. За этим обременением я бы точно наделила всех, кто сегодня владеет какими-то небольшими зданиями, ну вот пусть они их и восстанавливают, так сказать, одни объекты, чтобы помогали восстановиться другим объектам. Почему-то никто у нас не говорит про э, дома культуры, предположим, дом культуры на Зайцево или еще какие-то дома культуры, дом офицеры, которые дом офицеров в состоянии да. То есть так, на самом деле заслужить. в очередной раз я говорила, что нет политической воли людей, которые должны этим заниматься. Вы затронули тему Кижи. Здесь опять же какие-то инициативы со стороны депутатов будут выдвинуты или на сегодняшний день в интернете появилось сообщение о том, что Ольга Рыбалова, адвокат, обратилась в прокуратуру Российской Федерации о тех вещах, которые, на сегодня... которые вызывают некое сомнение у работников Кижи. Это и по ремонтам, которые проходят страны, и по закупке э, лошадей в конюшне, которые не входят в деятельность самого музея. Это и по ремонту кабинета директора, и по тому, какие кадры приходят сегодня работать в, к директору, то есть э, не связанные с музейной деятельностью или с охранной деятельностью. И... Э, Понятно, что каждое такое обращение должно проверяться. Но в то же время, если такое обращение возникает, значит, все-таки есть какие-то предпосылки этому. Просто когда такая, такое серьезное обращение выходит в публичную плоскость, это значит, мы все-таки не очень сегодня надеемся, что прокуратура серьезно отнесется к обращению работников, а такие обращения были. И опять появляется этот вопрос, опять муссируется этот вопрос прежде всего работниками, старейшими работниками музея. Я думаю, что на сегодняшний день я как член комиссии по наблюдению за ситуацией вокруг Кижи, я просто на следующем заседании попрошу уже прокуратуру отчитаться, что сделано по этому попрощению. И это вот тоже наша депутатская деятельность. Хорошо, ну тогда на этом сегодняшнюю нашу встречу мы заканчиваем. Спасибо большое за то, что вы пришли и ответили на наши вопросы. Спасибо. До свидания. А я напоминаю, что это была программа «Законодательное собрание Карелии». Всего доброго, до свидания.